зеркало ты прелестна. Посмотри, мол, блестят волосы, и сосна чуть припухшие губы, нежный лик и приятный голос, белизною сверкают зубы. Не худая и не толстая, в общем, ясная нежность и рада, и не низкая, но и не рослая, на мой взгляд, такая, как надо. Меня чувства переполняют, я подружке своей позвонила, что пришла и за чашечкой чая настроение мое разделила, и подружка ко мне прибежала, и душа перед нею раскрылась, и что зеркало мне нашептало, я в беседе с ней поделилась, но смотрю на себя критично я. Только сердце вопросом мается, то ли очень уж я симпатичная, то ли просто вообще красавица. А подружка хитро улыбаясь, ожиданию вопреки, говорит: